Ну что, всем привет, hello guys, у микрофона Эйди. Сегодня посмотрим модификацию, которая меняет текстуры дорог. Это пока что оригинал, давайте запоминать. И сейчас я включу данную модификацию, погнали. И вот данные дороги загрузились, вот так они выглядят. Посмотрите, главное такое отличие — это полоса разделительная. Теперь она стала белого цвета, раньше была желтая. Мод сам называется ремастеры дорог из GTA 3. Кстати, да, так и есть. Скачало его почти 500 человек, это довольно-таки много. И я подумал, почему бы не сделать обзор. И вот, пожалуйста, они, эти текстуры дорог, они однородные. То есть, по сути, одна и та же текстура используется во всех трех городах. Конечно, это не всегда круто, но зато нету никаких резких таких стыков дорог. Резких, да, текстур, стыков и так далее. А так, в целом, ставится через мод-лоудер, вы это и так прекрасно понимаете. Также немножко поменяли сами тротуары, это тоже заметно. А так, это обычные дороги с белой полосой разделительной. Так что, кому интересно, кто хочет немножко разнообразить свою игру, поставьте. Они никак не влияют на производительность абсолютно. Все так же, как и было раньше, никаких просадок нет. Вот здесь только небольшая полоса такая, знаете, ярко-желтая, но это потому что главное шоссе. Но, думаю, тоже понимаем, да, что это означает, то есть лучше ее не пересекать. И вот, пожалуйста, вот как это здесь реализовано, одна такая полоска. Но чаще встречаются две полосы. Вот, что еще добавить? В принципе, это обычные дороги, больше добавить нечего, разве что у меня прикольная комета с таким цветом, неоном. Посмотрите, красный неон, очень красиво смотрится, спасибо. Чит меню, выручаешь. Так что всем удачи, be safe. Такие дороги типа из GTA 3. Следующий мод, наверное, тоже будет текстурный, посмотрим. Так что всем удачи, be safe. Увидимся в следующем обзоре, adios.